Ребята, всем привет! Такой Nissan Terrano у нас заехал. Новая машина, 47 тысяч там пробега. Слышите, писк? В районе Маховика. Ну-ка, подними машину. Двигатель запущенный. Сейчас, секунду. Новая машина, ё-моё. Renault Duster, Nissan Terrano. Все, хорош. Слушайте. Район Маховика получается у нас. Как будто выжимной подшипник, да? Здесь он гидравлический стоит. Прям вот он, блин. Но это не он, ребята. Думаю, слышно, да? Давай, Фат, опускай. Двигатель все шоколадно работает. Пойдем. Причина, знаете, в чем? Вот в этом клапане. Картерных газов. Щуп, то есть вытаскиваем. Все. Звук пропал. Вакуум создается. Сейчас засунули. Мотор не дышит. Сейчас через какое-то время опять начнется. Вот, опять пошел. Сейчас попробуем масло заливную открутить, снять. Нифига, видите? Присосало конкретно. Все, то есть кислорода ему подали. Сейчас через какое-то время, когда он закончится, вакуум создастся и опять начнется вот этот писк. А звук идет с района Маховика. Как будто в районе Маховика выжимной подшипник там, или сцепление, или подшипник первичного вала, что-то. Вот видите, опять скрип, писк, сверчок появился. Вытаскиваем, щуп. Что прошло? Вот этот клапан картерных газов. Такой небольшой лайфхак для владельцев Nissan Terrano, Renault Duster. 2-литровый мотор. Все, ребята, вот опять он. Все, ребят, давайте, всех обнял. Всем пока. Так, ребят, часть вторая. После ремонта клапана. Вот он. Двигатель задышал. Скрип, писк, кузнецы все эти, саранча, короче, все исчезло. Все работает. Без всяких посторонних шумов. Клапан разобрал. Там есть маленький клапанок. На нем есть
уплотнительная мембрана, резинка. Как бы она была порванная, там от нее практически ничего не осталось. Ну, сейчас все. Давление создается, сбрасывает. Все как положено работает. Короче, эту резинку поменял. Подобрал, подогнал, подшлифовал. Все собрал, все работает. Писк исчез. Диск исчез. Все чистенько. Посторонних шумов нет. Все, давайте, ребят, всех обнял. Добавляйтесь, обращайтесь.